Toyota Nog 98 года. Ставлю такую сигнализацию от Centurion. Стоило 6000, чуть меньше. Силовые провода сейчас буду накидывать, проверять. Вот они. Так, по длине я уже силовые под панель пойдут рядышком вот здесь с этими проводами. Вот так вот. Начинаем с плюса. Просто белый вот он. Проверим. Красным горит. Это плюс. Зеленым горит. Это минус. Цепляем. Красный. Зашпуриваем. Тут уже ничего не надо. Тут стояла сигнализация, но она стояла так криво, что она почему-то толком не работала. Либо вообще не работала. Раздвигаем проводку, вставляем жилу и закручиваем вот так. Мотаем определенное количество изоленты, как всегда, на глаз. И изолируем плюсовой. АЦЦ это у нас аксессуары, вот они. Здесь он по схеме зеленый. А на замке будет вот этот синий, синий-красный. Вот он. Сейчас продемонстрирую. Первый поворот поворачиваем. Ключа. Оп. Это АЦЦ аксессуары называется. На сигналке он будет зеленым. Так. Также раздвигаем провод. Одинаковое количество. Все. Так вот заматываем. Все изолируем. Зажигание первое. Это вот это вот. NG1. Вот это. Зажигание первое. Здесь он будет по схеме сигнализации. По схеме сигнализации он будет желтый. Все готово. Изолируем. Черный провод. Зажигание 2. Вот он. Горит красным. А здесь это будет синий провод от сигналки. Вставляем и обматываем вокруг провода, изолируем. Готово. Остался стартер. Почему-то он тонкий здесь. Все загорается. Значит, это стартер. Черно-белый тонкий это стартер. От сигналки сюда идет тонкий, ой, черно-белый, черно-желтый, два тоненьких. Изолирую. У нас остался кусочек, который уходит на сам стартер. Вот он, черно-белый, тоже тоненький. К нему цепляем толстый, черно-желтый. Черно-желтый к черно-белому. Только здесь уже толстый к тонкому. Это пошел на стартер. Изолируем. Все, пока сейчас блок не оденем, не подключим сигналку, стартер работать не будет. Все, тут уже все проверено, можно изолировать. В принципе, не терять время. Все, фишечку защелкнули, провода пошли под панель. Плед снятый, чтобы ничего не коротнуло. Когда все подключу, тогда и пред поставлю на место.
вот этот пучок большой проводов сортировать, который надо, который нет. Раз. Сейчас покажу, какие остались провода. Остались черный, оранжево-серый, синий-черный, оранжево-фиолетовый, серо-черный, серый. Этот мы тоже удалим, он нам не нужен. Черно-белый. И два вот этих предохранительные, это поворотники. Все. Сейчас вот эти концы заизолирую. И буду мотать косу. Все. Вот этот пучок берем. Так. Изолируем. Но не весь. Так, нам надо вот этот, два вот этих с предохранителями, это поворотники. Вот этот нужен на лампочку. И оранжево, оранжево и серо-черный. Это управление. Не управление, а сигналка видит, что машина завелась. Вот по лампочке. По лампочке генератора. Вот так вот мотаем. Пучок этот отдельно делаем, который пойдет под панель. На приборную панель, вернее. Все, поехали. Вот так. Хоп-хоп-хоп. Тут много мотать не надо, потому что она рядом будет, сигналка с приборной панелью. Я имею в виду длину проводов большую не надо делать. Изолировать. Все. Все, каждый провод отдельно. Вот эти два можно пустить вот так отдельно. Вот. Отдельно тут фишку пойдет. Я, правда, еще их не находил. Вот. А этот вообще все по отдельности пойдут. Их можно вот так отдельными этими заматывать. Обязательно заматывать черной изолентой. Все, ну вот каждый проводочек вот так. Муторно. Кому-то по беспонту скажут. Так зато насколько будет все. Как по штату получается. Без всяких этих проводов. Ничего не перетрется нигде зато. Все будет черненько. Потом пыль сядет на них, и они от штатных отличаться не будут даже. Дизайн сразу хороший. Видите, это японская. 100 рублей. Вот этот вот. Его одного хватает, чтобы сигналку поставить. Так, вот, тут какая-то проплешина проводов. Вот, два поворотника, контроль дверей, черный, синий, черный и оранжевый, серо-черный. Это контроль мотора при автозапуске. Так, этот получается сирена один, серый. Оранжево-фиолетовый это педаль тормоза, а оранжево-серый это ревун. А, подкапотный. И черный это массу делать все. Пока мы вот так, хоп, уходим косой одной. Потом черный откидываем. Его отдельно на массу прикрутим. Так, отдельно пойдет на педаль тормоза. Там лягушечка стоит, два проводочка. Один постоянный плюс, один минус. Вот нам надо прицепить его на минус. После того, как лягушка срабатывает, там появляется плюс. И он видит, что машина с автозапуска снимается по педальке тормоза. Вот эти два провода, это подкапотные. Вот, уходят в подкапотное пространство, где двигатель. Там, в принципе, провода выведены, я сейчас их подключу и все. Ну, как выведены, также просто не изолированы, ничего, лежат. Ну, это в процессе поменяю все. Провода. Вот, коса готова.
Это на шток приборов пошли вот отдельно. Это пошла коса на подкапотку и на педаль тормоза и на минус. Ну, это минус на двери открывания. Сейчас еще этот конец изолирую, чтобы вообще было все четко. Все, готово. Аварийку сейчас налил, когда подключу кнопку аварийной сигнализации. Вот они рядышком. Вот. Видно, да? Раз один, раз второй. Вот они по цвету. Вот один, вот второй. Белой фишкой. Широкой. К ним подключаем два провода с предохранителем. Вставляем вот сюда. Также его откручиваем, как и силовые, но не выскочит. Второй, хоп. Также раздвигаем. Вот так. Все готово. Этот просто отпиливаем. Что он тут делал, не знаю. По контролю вот этот провод сюда припаиваем. Вот он. И только так я сделал. Старый контроль не работал. Неправильно было подсоединено. Вот он, в принципе. Надо тут только яйца там. Проводок заудил. Вот он. Одна пустая, одна верхняя. Вторая и третья. Вот. Точка. Хороший тут был минус, поэтому к нему же и прицепляемся. Сейчас я руку протянул вниз провода. Все. Вот все провода внизу. Вот лягушка. Вот проводок. Подключаем тестер. Смотрим, где у него плюс. Вот плюс. Он нам не нужен. Он красный. Белый. Нам нужен зеленый. Вот это минус. Зеленый-белый. К нему мы подсоединяем оранжево-фиолетовый. Оп. Зашкурили. Стукнули. Опа. Есть. Фишечку на место. Оставляется он. В этой фишке он получается красный провод. Крайний левый. Сверху. Вот. Сейчас я к нему присоединюсь. И все. Будет у нас контроль дверей. Контроль дверей будет. Работать. Все, вставляем фишку обратно. Не забываем. Тут вот еще выходят два провода. Оранжевый, серый и серый. Серый это сирена. Сейчас я его подсоединю к старым проводам. Оранжево-серый. Это подкапотный датчик открывания. Все готово. Потом стяжечкой возьму, еще стяжечкой не стяну, чтобы ничего не висело. Так, мы дошли до проводов, которые открывание-закрывание. Один есть вот здесь, а второй будет подсоединяться. Просто зашкурим. Ну, в принципе, вот и здесь можно также. Синий, зеленый. Которые с этими с предохранителями оставляю. Которые без предохранителей отрезаю. Все. Вот этот провод будет цепляться в фишку.
который минусовая. Все так же изолируем. Минусовой крючочек там такой тоже. Там мама, здесь писюн папа. Все соединяем, это будет открывание дверей минусом. Так вот, такой длинный. А предохранители обязательно надо обматывать. У них вот здесь вот концы торчат оголенные. Надо по-любому. На массу жахнет и все. И вылетит пред. Вот так я их обматываю. Также зеленый провод берем, кусаем, прикручиваем. Провода эти, блин, тоненькие эти жилки. Так, этот зеленый к зеленому, а синий к синему. Вот он, получается, чуть длиннее будет. Чуть длиннее будет. К вот этой вот, к этого с круточки привязываемся. Тоже ее изолируем. Вот. А теперь можно изолентой замотать. Все. Это хозяйство. Раз. И все. Отлично. Обратно фишечку вставляем. Продеваем провода и выводим наверх. Надо подцепить, запрограммировать, посмотреть, что все работает. Это запуск, открытие, закрытие, все проверим сейчас. Все сюда, ну они по-другому их не поставишь. Берем антенну, вставляем. Датчик удара пока не нужен, берем торг. Батарейку нужно. Вот оно все защелкало. Брелок должен подать. А, ну вот он. Батарейка. Все, открывает. И тут показано, да, что дверь открыта, он моргает. Открываем. Все, открывает. Вставляем замок, ключ. Вот кнопка валет. Ее нажимаем 6 раз. Ну и тут будет моргать. Раз, два, три, 4, 5, 6. Включаем зажигание. Одно нажатие, это получается одна функция. Нажимаем раз. Нет, не надо. Режим прогрева двигателя 10 минут хватит. Интервал это 3 не надо. 4 не надо. 5 не надо. Световые сигналы при автозапуске говорят, постоянно мигают. 1. Нажимаем кнопку 1 вот здесь. Вот. Функция 6. Первая это вот она. Блин, так. 6. Нет. Алгоритм синего провода. Дублирует зажигание ключом. Нажимаем 6, 2, 8, 2. Вот она функция. Дублирование зажигания с ключом. Так. Это 10-я функция, дизель включим. 4 секунды. 10.2. 11.3 тогда делаем. Попробуем. 11.3. Сейчас должен заработать. По минусу лампочки. Кнопку выключить. Оно и сразу вырубило его. Стартер сразу отрубает, когда начинает срабатывать. Ну, когда видит лампочку. Все работает. Антенна. Прилепляем на скотч. В комплекте, кстати, идет все. Подцепляем вторую половинку. Ставим его посередине, на лобовое.
диаметром дырочку. Вот этот резиновый чехольчик. И она как раз в это отверстие оденется. Вот так она выглядит. Опачка. Опа. Есть. Две заглушечки. Вот так это все выглядит. Уже в подготовленном состоянии. Цепляем. Все готово. Останется поставить низ. Так, пульт вот он. Все открылось. Пробуем автозапуск. Лампочки сейчас загорятся. Поворотник выключим. Все, автозапуск подтвердился. Открыли машину. Сели, повернули ключ. Нажали на тормоз. Автозапуск сбросился. И поехали. Турботаймер надо прописать, кстати. Машина турбовая.